Добрый день. На следующий день прошел. Вот вчера я видео записал по рулевой колонке, но не проверил, как говорится. Сегодня поездил. Вот про эту вот штуку-то вчера поставил, а сегодня поехал и не понравился. То есть руль бьет. Сейчас все это как бы зафиксировалось. Раньше, когда на кочечке вот эта телескопичка, она как бы играла, выезжала. А сейчас вот это все получается очень жестко. И когда едешь на кочке, прям каждая кочка на рулевой колонке, на рулевом колесе очень сильно чувствуется. Так что я сразу решил записать, чтобы люди так не делали, как я сделал. Сейчас ее сниму, вытащу руль на всю и литольчиком, а потом обратно ее засуну. Может быть, с литольчиком она лучше будет. Конечно, лучше сюда еще сделать масленочку здесь и шприцевать, чтобы она выходила с этой стороны. Ну, пока сделаю так. Так, что я делаю сегодня? Сейчас руль не идет ни в какую сторону. Надо отпустить. Сейчас руль у меня выдвинут. Вот. Когда у меня стоял этот хомут, он вперед-назад, помните, не выдвигался. Сейчас я его вот так до конца выдвинул, фиксирую. Вот здесь он, вот ее вход его. Сейчас вот здесь помажу литольчиком и обратно его засуну. И хомутик я поставлю все-таки обратно, но я его не буду сильно так затягивать, чтобы руль ходил у меня, то есть вперед-назад вот по этой штуке. А то я вчера затянул, все, он у меня тут намертво. А это чуть-чуть будет ходить, и хорошо. Я, кстати, вчера вот затянул очень сильно, и уже люфта такого уже нету. То есть он, получается, обжал вот эти места, вот в этой трубке, он обжал. И уже лучше стало. Хотя со временем все равно это разобьется. Но я сюда его все равно поставлю. Этот хомут, вот этот. И он, ну, не так сильно будет затягивать. Ну, сейчас посмотрим. Так, вот литольчиком я обмазал. Сейчас обратно руль вниз опущу. Так. Не забыть. Все, и обратно, аккуратненько туда его опускаем. Оп. Так, что там у нас получилось? Ну вот он обратно ушел. И он литол как бы еще, ну, то же самое, как шкварня. Сейчас литол как бы он будет не то чтобы выпирать, но меньше из-за него будет люфта. Вот я кручу. И сейчас также хомутик поставлю. Может быть, где-нибудь здесь повыше. И чтобы рулевая колонка ездила, а не была намертво. Так, сейчас дальше посмотрим. Все, затянул. Вот я обратно поставил его. Но уже не стал сильно затягивать. Теперь у меня
в этом месте он ходит. Потяжелее, да, стал, но зато не будет так в руль отдаваться все кочки. Все-таки какая-то амортизация здесь тоже должна быть. А со временем он все равно чуть-чуть разобьется. Но сейчас вот я плотненько все в этом месте. А руль ходит теперь. То он не ходил, теперь ходит. И теперь амортизация будет получше. Вот. Сейчас я его... Он тяжелее стал ходить. Оп, ходит вперед и назад. Все. Уже твердо, но ходит. Но это лучше, чем я ее зафиксировал намертво. Так что вот этот способ, мне кажется, получше будет, чем в начале я сделал вчера. Ну хоть сразу выпустил, а то некоторые скажут, сделал какую-то фигню. Видите, не все получается, как говорится. Не все, что хочется, чтобы получилось по-хорошему. Иногда есть свои нюансы. Ну вот этот сейчас будет способ получше намного. Так, ну все, вторая часть теперь закончилась. Та была как бы единственная. Теперь получается, та будет часть первая, сегодня вторая. Надеюсь, заключительная. Всем пока-пока.